Жил старик со своей старухой у самого синего моря. Они жили в ветхой землянке ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил неводом рыбу, старуха пряла свою пряжу. Раз он в море закинул невод, пришел невод с одной тиной. Он в другой раз закинул невод, пришел невод с травой морскою. В третий раз он закинул невод, пришел невод с одной рыбкой, с непростой рыбкой, золотою. Как взмолится золотая рыбка, голосом молвит человечьим. Отпусти ты меня, старче, в море, а дорогое за себя выкуп отдам. Откуплюсь, чем только пожелаешь. Удивился старик, испугался. Он рыбачил 33 года и не слыхивал, чтоб рыба говорила. Отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово. Бог с тобой. Бог с тобой, золотая рыбка. Лови себе. Твоего? Твоего мне откупа не надо. Лови. Ступай себе в синее море. Гуляй там себе на просторе.